людям а просмотров больше и больше популярности когда вы действуете на эмоциях а не на фактах кто будет слушать фактов вы хотите вы думаете люди слушают такого как андрей Николаевич Ларионова, который начинает цифры показывать который начинает это или люди которые выходят и начинают кричать а, Трамп будет диктатором. А, ну да, Трамп вам не дал помощи Украине. Ну, Трамп-то трам дал, понимаете? Но если это, так так да, уже да достаточно, это то, что mm -hmm. здесь идет. Вот сегодня, то возьмем сегодня. Давайте. Что происходит, да? Трамп сказал, что он даст кабинет Илону Маску. Mm -hmm. Кабинет, который будет работать над тем, чтобы упрощать бюрократию, чтобы переструктурировать государство, управление властью и так далее. И э, Маск сказал, я буду стараться, я буду рад, за честь возьму, что я буду это выполнять. Моментально да. находится Тесла э, бронированный трак у Кадырова, который на него поставил пулемет, и говорит, что он ему подарил, и все. И здесь у вас все СМИ подхватывают это, уже даже после того, когда mm -hmm. Элон Маск mm -hmm. говорит, вы э, умственно отсталые, кто думает, что я бы передал какому-то русскому генералу, ну он думает, что это генерал русский, он виталий, э, свою машину. И здесь все, все, все у вас Маск уже полный э, враг Украины, не проверив, ничего не дав. Он уже отключил, он опроверг, он отк... эта машина отключена от этого, от всего. Mm -hmm. Заместо того, чтобы журналисты украинские бы спросили. А как насчет этих санкций из-зада? Как эта машина попала в Россию? Кто ее пропустил? Подождите, вы правильно говорите? Если, нет, если они берется, стырили, берется, если они это стырили, и это. А вот это, стырили все, они, все равно. 100, 100%. 100%. Если они стырили Теслу, да. то э, она и туда попала, я просто говорю, она попала туда, потому что они ее стырили. Одно дело, если а Маск приехал, из... подарил, а это другой разговор. Нет, а Всегда извините. надо понимать и а извините, просчитывать, ты... как она туда попала, Про... откуда по... она взялась. Так почему вы этот вопрос не спрашиваете? Вы сразу я? делаете, что Маск ему это дал. Скажи, все я тоже за всех отвечать не собираюсь, извините меня, пожалуйста. Извините, но есть такое понятие, как... Коллективной ответственности. Вы выбрали о, эту профессию. Нет, а не я. Каждая ответственность. А, имеет как, фамилию, а, галь. а кому вы хотите, чтобы я обращался? Вы меня пригласили, другие меня Самое не приглашали. понятно. Вы говорите, журналисты. Да. В основном, да. А я считаю, что это, ответственность у, имеет это это, это это украинская журналистика. Да, в основном это так. Ну, Березовец вчера выступил с этим. Еще дать фамилию Муджабаев. Это люди, которые сидят на грантах. Кто-то им платит зарплату. Вы мне ничего не платите. Да и тоже уже... гранты никто это, не платит. Нет, но я не говорю, мы не о вас сейчас говорим. Мы я говорим думаю. о украинской журналистике. Я понимаю. Вот они это подхватили. Теперь Маск у вас враг. Человек, который в ущерб себе, в опасность себе дает Старлинг Украине. Платит за это 100 миллионов долларов своих денег каждый месяц. Эти же люди будут его судить, потому что Старлинг он тоже не имел права давать Украине, потому что это двойного значения, а ему от государства нет разрешения, Байден ему не дал. То есть на свой риск и страх он дает. Но сегодня он у вас враг. Почему? Потому что этот фейк запустили, здесь его поментально подхватили, за место того, чтобы спросить, как эта машина туда попала. Вот. Если эти санкции не работают, что же вы хотите про микрочипы, вы находите в российских ракетах западные? Если кто-то пропустил, так за того, чтобы расследовать, как она туда попала, просто подхватили, что вот это сенсация, а вот это факты. Но сенсация работает больше. Это И теперь правда. у меня весь мой имейл, это каждый день. Весь все мои, все мои чаты все заполнены. Вот тебе твой маск. Он отдал Кадырову броневик, бронированную машину. Не говорю, я так непрофессионально не работаю. Я вот понимаете, что. о вас говорили. Я говорит. просто вам как вариант, что, может, и вы не всех как бы под одну гребенку. Понимаете? Нет, ну, смотрите. Если что, где-то у кого-то появляется, смотрите, оно появляется как-то. То есть, это, это можно вы подарить. Начина, вы начинаете мне рассказывать, что вы лучше других. Я? Были, были немцы, которые были против Гитлера. Есть сегодня русские люди, которые против Путина. Но мы же не говорим, мы их всех и вметем под одну гребенку. Это неправильно, Гарри. Это, не, это неправильно, но так, такой факт. Это неправильно. Жизни. Всегда надо разбираться, Украинская... как Укра... что туда попало. Так, разби... так кто должен разбираться? Журна... Я или вы? Журналисты. Если стырили, а там, скорее всего, стырили. Причем тут маска? Может быть, стырили, может быть, еще что-то. Я и не Маск знаю. Маска официально это сказал, Масше... что он подарил. Даже если... Нет. Маск вот, сказал, все, значит, он сказал, все, что вы, не подтверждено. Вы умственно отсталый. Поэтому это он все... вас, их журналистов, тоже назвал умственно отсталыми. Точно так же, как и Михаил Юрьевич Веллер сказал, это ваше умственное развитие зависит от того, как отношение к Трампу. То есть те люди, которые на это покупаются... Вот два... Скажите, не я, это два гениальных я человека могла, сказали но это. Иметь, но э э дело все в том, что стырили ее, не стырили ее. Да. Неважно. Надо разобраться, как она попала тут, в Россию. Тут все очень просто. Стыренная она, не стыри Если стырили микрочипы, mm -hmm. и они оказались в России, mm -hmm. какая вам разница, чем вас будут убивать? Ворованными или не ворованными? Абсолютно никакой вы разницы. Вы так узнаете, как они туда попали. Но дело, если, если это кто-то из Америки mm -hmm. туда легально ну, если, поставлял? Ну, если броневик туда попал... Mm -hmm которые контра их всего, наверное, там я не знаю, несколько тысяч ну, да, в мире ну, да. туда попадает. Вы сразу же обвиняете человека, который вам помогает. Где этот смысл? Кто да, кто это за это будет отвечать? Смотрите, я все понимаю прекрасно. Скажите, а если Трамп, если станет президентом, потому что мы тут абсолютно, это вам там голосовать то в его Нет. администрации самый богатый человек мира будет иметь кабинет, это круто, согласитесь. Он не правда? только самый богатый, он очень умный, он умеет выстраивать системы. Может, потому он самый богатый? Ну, может быть, и может, это да, тоже. Это тоже, да. да он не глуп Зачем же вы делаете из этого человека врага? Я вот, Смысл? Я вот вас слушаю уже, ну, Гарри, я понимаю, хорошо, хотите обобщать, обобщайте. Нет, ну а как вы хотите? Хорошо, как вы я хотите, чтобы я хорошо. построил этот вопрос? Переформируйте вопрос, который <свист> я задал. Зачем вы делаете из этого из этого человека? Зачем вага? отдельные журналисты э, украинские? Что, не, только журналисты, Смотрите. есть и политики. Хорошо. И есть Зачем? украинцы. главное, я вот вам посоветую добавлять некоторые или отдельные. Потому что у вас там тоже все. Понимаете, тогда я что скажу? Что все ну, американцы же... и все а политики так... американские а вы, а не вы... дали нам лучше. А вы так ко мне в начале программы связи? У вас в Америке. Так я вам сказал, нет, есть Конгресс, есть американский народ, есть Белый дом. Если мы каждый раз будем вот так разбивать, то непонятно. Кому непонятно, когда я говорю вы? Кому непонятно? Я думаю, что всем нормальным людям понятно. Поэтому эта отговорка нет, я не такой, они все такие. А вы должны как-то это разделять? Нет, ведется программа, ведется целая а, вот эта вот сосили всех уже, что Трамп это враг, Илон Маск враг. Табах, враг все те, которые голосуют в Америке за Трампа, это враги. И здесь это на улице, везде, в кафе ко мне люди подходят, в метро ко мне люди подходят. А вам не кажется, что люди подходят наоборот разобраться? Вот я э, ну, Трампа... разоб... им говорят, я вч... позавчера mm -hmm. я сидел с очень умными людьми, с врачами, mm -hmm. я их спросил, они мне говорят, ну а при ком у нас будет лучше, при mm -hmm. Трампе или при Камале Харрис? Я Говорю, а при ком у вас война началась? При ком у вас Крым отняли? Они говорят, при Трампе. При Трампе у нас Крым забрали. Я говорю, ну, Google, возьмите, вы же умные. Им некогда, людям некогда. Они врачи, они спасают жизни, они инженеры, они военные, им некогда. Они включили телевизор, услышали вас, и все. Проблема в том, что вы, вот теперь я лично к вам говорю, Пожалуйста. не обращайтесь к своим коллегам и не говорите, ты зачем это сделал? Вот ты, ты, мой коллега, ты зачем даешь моей профессии такое имя? И с тебя никто не спросит. Никто не спросит, зачем вы это делаете? А я вам скажу, почему. А, для того, чтобы я назвал а, представителя своей профессии коллега, это надо еще немножко дорасти. Ну хорошо, вы так называемый журналист. Вы зачем это делаете? Вот вы спросите. Да не мне дорасти, а коллеги. Вы, я, я говорю, вы, вы их спросите. Называйте называйте их, называйте их как хотите. Mm -hmm. Вася, Петя, Микола, журналист, коллега, как хотите Ну спросите их, они у вас в эфирах. Эти хорошие русские, эти КГБшники, эти коммунистические пропагандисты, которые все это делали, вы спросите их: вы зачем это делаете? Вы кому вред наносите? Америке, Израилю, кому? Или себе, Укра... или в Украине? Украине, конечно. Конечно, Украине. И кто с них спросит: если бы вы были врач и вы бы отрезали не ту руку, если бы вы были дантисты и вырвали не тот зуб, если бы вы были инженеры, дом рухнул, там, не дай бог, или газ взорвался, если бы вы были просто водитель с правами, проехали на красный свет и сбили человека. Несчастный случай. С вас бы спросили. Конечно. Вы бы расплатились. С журналиста. Назовите мне одного журналиста, с которого спросили, который потерял работу, которого отдали под суд за то, что он давал дезинформацию. Явную дезинформацию. Ни одного. У, у вас, вас единственных тоже людей, правы. у которых такая профессия, что с вас ничего спрашивать не А не я, буду. кстати, за ответственность. Информацию надо проверять. И, надо иметь Этик. Есть такое, как журналистская этика. Есть такая вещь, когда журналисты должны отвечать за свои слова. Или извиниться, или сказать, было дезинформация, я ошибся. Видите, так, как все. у вас это происходит? Хорошо, не у вас. В Соединен... <laughs> Жму руку. Хорошее замечание. Как это происходит в Соединенных Штатах Америки. Такер Карлсон вот сказал что-то не так, и его сразу... Уволили. И уволили. А потом он поехал к Путину, приехал и выставил в Твиттер это интервью, которое за часов 10 посмотрело 100 миллионов человек. И я вот так вот смотрю, чисто со стороны своей, такой, ну, начинающего журналиста, и думаю, так ему что, плохо от этого, что ли? А да, тут непонятно это, даже, это дело, это дело неплохо или хорошо, это опять же, это нужно его образовывать. Ну, нужно пригласить удобно. его в Украину, показать ему. Это сделано было Израилем. То же самое сейчас Илон Маск и Трамп, то, что они вели разговор, посмотрело миллиард человек. Это да, это много. Уже. Миллиард. Так, так вот, опять же вопрос: вы, когда вы на них выливаете, не вы Хорошо. лично, когда в Украине ну, с, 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 с дюжину журналистов каждый день выливает на них ведро дерьма, вы кому вредно? А вы знаете, как им, им... А, Гарри? А вот я это делаю немножечко не так. Может так, знаете, школа уже old school как говорится. Слушайте, вы делаете не я... так, потому что я у вас в программе. Нет, абсолютно. Это я уже всегда... не так. Я всегда да, понятно. Я всегда говорю так: смотрите, вот, например, человек собирает больше денег, да? на компанию. Это так, например, так. А по какой причине ей ему дают там, например, больше денег? Например, почему Трампа называли и называют, пусть пропагандисты, пусть кто угодно, вот почему, с какого, извиняюсь, его начали называть пророссийским. Вот он каким образом, какими действиями, он это, вот где он это засветил. Но начали с чего-то же, да? Ну, типа он с Путиным там... Да. Он там с ним обнимался? Вот с ним, давайте зададим, нет, давайте зададим этот вопрос давайте. одному из, наверное, самому известному вашему журналисту, Дмитрию Гордону. Это он начал. Он сказал, что Трамп при встрече с Путиным опустил глаза. У меня на передаче я его спросил этот вопрос. Вы зачем это делаете? После этого он уже меня никогда не приглашал и никогда со мной не вел беседы. Mm -hmm. Он говорил, опустил глаза и хлопнул Путина по плечу и сказал «Хороший парень». «Good guy». Ну примерно переводится хороший а парень и а все вот и все и от этого и пошло а вопрос задать почему он встретился тогда с Путиным почему он его ударил по плечу э, ну тоже сказать, что он опустил глаза это глупость потому что если бы вы видели он рост опустил, пу, опустил, у, да. не ну, если бы вы видели рост Трампа и рост Путина я думаю как он на него должен был смотреть вот так что ли это а вот то что он ударил, потому что в тот момент mm -hmm. Трамп сказал, что он не встретится с Путиным, если Путин не отпустит украинских моряков. Путин отпустил украинских моряков, и только тогда Трамп с ним встретился и ударил его по плечу и сказал, хлопнул его по плечу и сказал: "Хороший парень". Вот, мистер Гордон, зачем вы это сделали в самом начале? Для чего? Для кого? Кто-нибудь спросит вопрос, кто-нибудь спросит с него это. Хорошо, дальше. Может быть не знал, тогда выйди и скажи, я не знал. Я только вот что видел, то и видел. Дмитрий Ильич, если есть и будет у вас возможность, мы с вами тоже лично знакомы, еще со времен вашего депутатства. Зачем, Дмитрий Ильич, раскручивать КГБ? Приходите, пожалуйста. Нет, тут смотрите, это вот, ну у нас не парламент, конечно, но вспоминается фамилия человека. Тем более я знаю этих людей, я тут почти всех знаю. Вот, пожалуйста, приходите и ответьте на этот вопрос. Мне, кстати, очень самому интересно, зачем. Дальше. Когда Трамп говорит, у меня есть план, и я войну закончу, это Трамп же говорил да, да. за сутки, хорошо, сразу у нас здесь начались ну, дискуссии, я бы сказал, бы это нормально для демократической да. страны. Как он... Вообще, вот планирует э, это а закончить. как ваш президент говорит, что вы воюете с завязанными руками за спиной? Как это вы делаете, объяснить? Как-то вы с завязанными ну, руками. я как вы, за... извините, пока не президент. Ну а как? А я тоже не Трамп. Нет, дело все в том, что есть фразы, которые мы используем, люди. Там я тебе луну достану. Что это значит? Или, или... Я вам сказал, что это значит. Это, понимаете, есть такие фразы. Когда фазы, парень девушке говорит, есть я такие... тебе луну достану, там имеется в виду немножко другое. Ну да, это есть метафоры. Конечно. Есть, это можно перевести, что я эту войну закончу быстро. Это метафора. За 24 лет. Или за одной левой я тебя повалю. Что это значит? Хвататься за такие вещи нет. Но Трамп объяснил, как он это сделает. Сказал, я посажу его в одну комнату, у меня с ним хорошие отношения с Путиным, он хороший парень, я посажу Зеленского в эту комнату, Зеленским у меня вообще он меня там меня не сдал, когда с этим телефонным звонком он мне нравится, и скажу, и тут вот у вас переводики, ну не у вас, а ваши, значит, сферы, переводы начинаются такие, что он значит заставит их, э, и на сделку идти нет, его если так как он говорит, он говорит, я скажу Зеленскому делай сделку, а Путину я скажу иди на сделку. А если ты не пойдешь на сделку, то я ему дам столько оружия, тебе мало не показалось? Или второй раз он сказал я ему дам столько денег? Он, он может так сделать. Он сказал, очевидно, так и сделает. Пока что все, да? что он обещал в предыдущий раз в своей предвыборной кампании, он сделал. А, дело все в том, что он говорит в первую очередь, и это относится к Украине. Он говорит, когда я приду в Белый дом, первое, что я сделаю, это я разрешу drill baby drill. То есть качать нефть, качать нефть. Или добывать нефть, добывать нефть. Опять же, перевести до, до точности э, на русский язык, здесь подхватят, или на украинский язык скажут, что это за глупость он говорит. Потому ну, что да. с английского бы точный перевод был «сверлите, дети, сверлите». А, ты что, дебил, что ты говоришь? Поэтому эти переводы они и, и, таким образом используют здесь. Mm -hmm. и, э, и он опустит цены на нефть такими, как они были при нем. Потому что что mm -hmm. Байден сделал в первую очередь? Это он запретил добычу нефти у нас. И мы стали экспортировать нефть за России, из Ирана, с Вензолой. Он говорит, что тогда таким образом я их просто, ну, они будут голодать. У них будет финансовый голод из-за этого. Поэтому он много раз говорит: но всю систему он не открывает. Точно так же, как он говорил, что он создаст мир между арабами и Израилями. Все спрашивали, как ты это сделаешь, он сделал. Перенесу посольство, из, из Тель-Авива в Иерусалим. Все сказали, начнется Третье мировое. Ничего не началось. Как и сейчас, ничего пока что нет. Украинцы зашли на российскую территорию, красные линии где-то. Он сказал, что он вернет все наши останки наших бойцов, воинов из Северной Кореи. Тоже не, не сказали, как ты это сделаешь. Но он это сделал, не дав ни одной рисинки Северной Корее, не дав ни одной песчинки арабам израильской земли. Так что, как он это сделает? Наверное, поэтому он Трамп, а мы с вами... Нет. Еще неизвестно кому больше повезло. Yeah, я не говорю, да, спасибо, спасибо огромное вам за э -э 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 эфир. Вам. Я вам скажу так, я обожаю с такими людьми общаться. Особенно я обожаю, когда меня начинают цеплять, а мне есть что сказать. That когда мы. Самое возможность... говорил господин Гордон, но после этого он меня никогда не звал. Когда будет возможность, видишь, видите, с языка сняли, будет возможность. Приходите. Я всегда рад, всегда открыт. Спасибо. А на ту эту тематику, Я тем более 5, 5 листопада... А потім інавгурація вже в січні в январі всегда буде о чому поговорити. Тим більше yeah. Америка, Україна. Ну ви ж самі розумієте, який контекст. Щиро дякую вам за участь і за мега цікаву бесіду. Гарі таба, капітан першого рангу МВ ВМС США, був гостем нашої третьої години нашого вечору. Лайф я, шановні друзі, дуже швидко озвучу результати нашого голосування. Значить, чи є у вас вдома зброя? Так звучало запитання. Так, є трофейна 7%. Так, є мисливська, охотнича – 9%. Немає, але хотів би мати 49 І немає я проти зброї у цивільних 35%. Третя частина – третина проти зброї у цивільних, але 49% з наших активних глядачів без відсотка, половина 50%. Немає, але хотіли би. Ну от значить 70% українців республіканців. Ну, очевидно. Ну, Це ваша точка зору. В нас вільна країна, ви маєте право на суб'єктивну точку зору, як власне не, але я. саме. Гаррі, спасіба огромне. У нас так. вже просто нет, шановні друзі. Я дякую вам щиро, що були з нами. Теми цікаві, як ви бачите. Гості мега цікаві. Будьте з нами і далі. Продовжуйте стежити за нашими ефірами. У нас теми щоразу, ви ж бачите, нові, бо життя воно вирує, ситуація складна, але тим не менше. На таке наше, таке наше життя для вас, як і завжди, із задоволенням працював Сергій Дуйко. Все буде Україна до наступної зустрічі. А зараз вечірні звернення президента України Володимира Зеленського. Дорогі українці українки, головне за сьогодні перше було вже кілька доповідей головкома сирського фронту. Наші позиції, передусім, це Покровський напрямок, наша Донеччина. Ми розуміємо кроки ворога і посилюємось. Проведено перевірку щодо забезпечення снарядами. Дуже важливо, щоб партнери реально виконували зобов'язання по кожному пакету, по всім нашим домовленостям. Це фундаментально для оборони. Наша операція в Курській області триває. Наша бойова робота робляться кроки. Контролюємо визначені райони і дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду. Друге провів тривалу, дуже детальну нараду з урядовцями та представниками Верховної Ради. Кілька питань. Плануємо рішення, які треба ухвалити для підтримки наших сил оборони, а також для підтримки економічної активності в країні, щоб ми могли не лише зберегти робочі місця, але й дати українській економіці більше можливостей. Більше потенціалу зростання. І це важливе питання, важливі і висновки після зустрічей з підприємцями в областях. Всі деталі представить уряд, коли відповідні проекти рішень будуть підготовлені. Але вже можна сказати, що домовились з урядом. Міністри шукатимуть альтернативні рішення без тиску на білий бізнес, а також домовились про додаткові державні кроки щодо детінізації. Окрім цього, обговорили сьогодні роботу з партнерами щодо наближення реальних рішень про обіцяні 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів. Багато було вже політичних заяв від партнерів. Багато. І зараз звучить щодо цього, але нам потрібен реальний механізм. Потрібно, щоб кошти від активів агресора працювали на реальну допомогу з захисту від агресора, щоб все це працювало заради України і українців, і вже найближчими місяцями. Занадто довго тривають відповідні дискусії. І нарешті потрібні рішення ще одне за сьогодні. Говорив з патріархом Барфоломієм, я подякував йому за підтримку України, і українців, нашого захисту і нашої незалежності. Поінформував щодо ухваленого закону на посилення нашої духовної незалежності. Дуже важливо, що ми маємо спільне розуміння того об'єднавчого потенціалу для українського православ'я, який дає цей. Ухвалений закон. І все для цього передбачено, цілком достатньо, щоб дійсно позбутися залежності від Москви і додати єдності Україні. Дякую всім світі, хто з Україною. Слава Україні!